страхом Божиим и верою приступите. Благословен гряды во имя Господне, о Господи, явися нам. Все причастники молимся, веруя в Господи, исповедуя, как ты есть воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедший в мир греш наш, спасти от ниже первый из мазы. Ище веру, посеять самое пречистое тело и самое честное кровь, помолюсь и помилуй меня, прости мне все прегрешения мои. Больно, не больно, слове же, деле же, видение, невидение, исподом мне судьбенно причаститься, причистой твоей таинств. Восставление грехов моих в жизнь вечная, аминь. Вечери твои тайные, не Сыне Божий, причастниками я прими, небо врагом твоим тайну повем. Не лобзание тебе дам я, Каиуда, ну-ка, разбойник исповедуй тебя, пойми имя Господи во царстве твоем. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение, причистое в твоей тайне новое исцеление души и тела. Аминь. Причисто тело и кровь Господа Бога Спас, причащается Бога. Во имя Отца и Сына, если так, тело Христово,
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, священно Тебя уповающие, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоя, сохрани, святи любящие боголепие дома Твоего. Ты тех воспросай божественной силы, не остави нас, уповающих на Тебя. Мир мирови Твоему дару и церквам Твоим, священникам и всем людям Твоим, яко всякое дание благо и всегда совершен свыше, исходя от Тебя, со света в Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Всякое время, вы рука его
Господа и услышамя, и от всех скорби моих избавимя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Все нищего твои Господь услышай, и от всех скорби его спаси. Ополчится ангел Господень, окрест боящихся Его, и избавит их. Пустите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нань. Бойтесь Господа все святые Его, яко низвышение боящихся Его, богатый от нищаша и залкаша. Взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Кто из человека тяй живо, любит не видите благи. Удержи язык твой отза, и усне твои же не глаголати си. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши Его в молитву им. Лице же Господне на творящие злая, еже потребите от земли памяти. Вас ваше праведнее Господь услышай, и от всех скорби их избави. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведны, и от всех их избави, я Господь. Хранит Господь всякости, ни един от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб свой, и не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда, ныне, присно и во веки веков. Аминь. Слава тебе, Христе Боже, упование наше, слава тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, истинный Бог наш, молитвами причистая Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных богоносных отец наших, ижего святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Града Златоустого, и святых отцов, иже и память ныне совершаем, святые великомученицы Анастасии Узорешительницы, иже и память ныне совершаем, святых праведный Богу Отец и Акимана, и всех святых, помилует и спасет нас,
яко благо человека любит. Сейчас совершим молитву, попросим у Господа благословения на Новый год. Поблагодарим Его за прошедший год, что Господь нас сохранил, в вере сохранил. Самое главное, этот талант не утратили. Сохранил нас в здравии, в общении друг с другом. За все поблагодарим Господа и попросим у Него благословений на следующий год. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся и преподим Христу, Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся и преподим самому Христу, Цареве и Богу нашему. Тебе, Боже, принадлежит хвала на сегодня, и Тебе воздастся обет в Иерусалиме. Ты слышишь молитву, к Тебе прибегает всякая плоть. Дела беззакония превозмогают меня, Ты очистишь преступления наши. Блажен, кого Ты избрал и приблизил, чтобы он жил во дворах Твоих. Насытимся благами дома Твоего, святаго храма Твоего. Страшный правосудие, услышь наш Боже, спаситель наш, упование всех концов земли и находящихся в море далеко, поставивший горы и силой своей, припоясанный могуществом, укрощающий шум морей, шум волн и мятеж народов, и убоятся знамений Твоих, живущие на пределах земли. Утро и вечер возбудишь к славе Твоей. Ты посещаешь землю, утоляешь жажду ее, обильно обогащаешь ее. Поток Божий полон воды, Ты приготовляешь хлеб, ибо так устроил ее. Напаяешь борозды ее, уравниваешь глыбы ее, размягчаешь ее каплями дождя, благословляешь произрастение ее, венчаешь лето благости твоей стези твоей, источают туг, источают на пустынные пажити, и холмы припоясываются радостью. Луга одеваются стадами, и долины покрываются хлебом, восклицают и поют. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свящем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии Святой Божьей Церкви и соединении всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святим храме всем и с верой, благоговением и страхом Божиим, входящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О православном епископе Российской Церкви, Господи нашем высокопреосвященнейшем митрополите Ларионе, честнем пресвитерстве, Христе диаконстве, о всем приищи людям Господу помолимся. Господи, помилуй. О многострадании стране нашей российской, правителях и православных людях в Отечестве, в России несущих о спасении, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде всем, всяком граде, стране и верой живущих в ней, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже милости на нынешнее благодарение мольбу нас, недостойных рабов своих, пренебесный свой жертвенник приятий благоутробный, помилуйте нас, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже благоприятным быть и молением нашим, и простите нам и всем людям своим вся согрешение, вольное и невольное в мимошедшем лете, зле нами содеянное, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже благословите начаток и провождение лета сего, благодатью человека, любя Твоего, времена же мирно, благорастворены в воздухе и безгрешен нам, в здравии с долгодетствием живот даровать и Господу помолимся. Господи, помилуй. Поеже отвратите от нас весь гнев свой, праведно на нас грех ради наших движимый, Господу помолимся. Господи, помилуй. Поеже отгнать от нас вся душетленная страсть и растленные обычаи, страх же свой божественный всадите в сердца наше ко исполнению заповедей Его, Господу
помолимся. Господи, помилуй. Оеже, обновите дух правый во утробах наших, укрепите нас в православной вере и спешных в делах добрых дел, к исполнению всех заповедей Его сотворите. Господу помолимся. Господи, помилуй. Оеже, низложите вся ереси и отступство, и насадите всюду правоверие и благочестие, и обратите всех отступивших от правой веры к познанию своей истины, и соедините всех святей своей православной церкви. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, избавите церковь святую свою и всех нас от всякие скорби, беды, гнева и нужды, и от всех врагов видимых и невидимых, здравием же, долгоденствием и миром, и ангел своих ополчения верных своих всегда оградите. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи. Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И святую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу, нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми, помянувшие сами себе, друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Бог Господь, ися нам благословен гряды во имя Господне, исповедайтеся, Господи, яко благ, яко век милость Его. Обещающая бы дочами имя Господне противлявся им. О Господи, явися нам, благословен ряды, во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. О Господи, явися нам, благословен ряды, во имя Господне. Камень Боже, непригоже зиждущий сей бы с во главу угла от Господа бы сей из дивиного часов наших. О Господи, явися нам, благословен ряды, во имя Господне. Благодарны, сущие, недостойные, руби Твои, Господи, о Твоих великих благодеяний на нас бывших, славящи Тя хвалим, благословим, благодарим, поим и величаем Твое благоутробие и рабские любовью в объекте, благодетелю спаси наш, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Твои благодеяния и даров туне, яко рабе непотребны из-под общества Владыко, Тебе усердно притекающий благодарим и силе приносим, и Тебе, яко благодетеля и Творца славящего пием, слава Тебе, Боже, прищедрый, и присно и во веки веков, аминь. День Твой, Садителю, времена и лета, во Своей власти положилы, благослови венец лета благости Твоей, Господи, сохраняя в мире и в узлах христианы.
четвертый воспою Господи благодевшему мне и пою имени Господа Вышнего. Воспою Господи и благодетельшему мне и пою имени Господа Вышнего. Возрадуется сердце мое спасение Твое. Воспою Господи благодетельшему мне и пою имени Господа Вышнего. Воспою Господи благодетельшему мне и пою имени Господа Вышнего. Тимофею послание святого апостола Павла, чтение. Аминь. Чадо Тимофея. Итак, прежде всего прошу совершать молитвы, прошения, моления, благодарения за всех человеков, за царей и за всех начальствующих, дабы проводить нам жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и чистоте. Ибо это хорошо и угодно Спасителю нашему Богу, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Ибо един Бог, единый посредник между Богом и человеками, человек Христос Иисус, предавший себя для искупления всех, таково было в свое время свидетельство, для которого я поставлен проповедником и апостолом. Истину говорю во Христе, не лгу. Учителем язычников в вере и истине. И мудрость прости услышим святаго Евангелия, мир всем. И духами твоему. От Луки святаго Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, «Пришел Иисус в Назарет, где был воспитан, и вошел по обыкновению в своем день субботний в синагогу и стал читать. Ему подали книгу пророка Исаия, и он, раскрыв книгу, нашел место, где было написано: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение». И отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное. И закрыв книгу, и отдав служителю, сел, и глаза всех в синагоге были устремлены на него. И он начал говорить им: ныне исполнилось Писание сие, слышанное вами. Слава тебе, Господи, слава. Твоей молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся православному епископу Российской Церкви, Господи нашим высокопреосвященнейшим, митрополиту Ларионию и всей во Христе братии наши. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся о многострадальной стране нашей российской, правителях ее и православных людей в Отечестве России, несущих о спасении. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благодарящий со страхом и трепетом я корабы, непотребные Твоему благоутробию, спаси и владыка наш Господи, о Твоих благодеяниях. Я же изъял, если изобильно на рабех Твоих, и припадай, мы славословие Тебе ко Богу приносим. И умиленного пием, избави от всех бед рабы Твоя, и всегда, яко милостив, исполни во благих желаниях всех нас, прилежно молимся, и услыши, и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еже благословите венец наступающего лета благостью Своею, и утолите в нас вся вражды, нестроение и междоусобное брани. Подайте же мир, твердую и нелицемерную любовь, благочинное же строение и добродетельное житие,
Молимтеся, все благие Господи, услыши и помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еже не помянуте бесчисленное беззаконие, лукавое наше деяние в имошедшем лете бывшее, и не воздайте нам по делам нашим, но в милости и щедротах помянуте нас, молимтеся, милосердный Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поеже подати дожди благовременно ранние и поздние, росу плодоносную, ветры мерные и благорастворенные, и теплоту солнечную воссияти, молимтеся, всещедрый Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поеже помилуйте церковь святую свою, и укрепите, утвердите же, расширите и умерите ее и невредиму адовыми враты, и всеми наветы видимых и невидимых врагов непреоборему вовеки соблюсти, молимтеся, Вседержавный Владыка, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Понеже искорените, угасите все богохульное, безбожное нечестие и царство, их скоро разрушите и правоверным предать, и молимтеся, всесильный Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поеже избавитесь нам от всей грядущем лете и во все дни жизни нашей, от голода, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия наплеменных и междоусобной брани, и всякие смертоносные раны, скорби же и нужды, молимтеся, милосердный Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышанный Боже, Спаситель наш, упование всех концев земли и сущих в море далечие, и милости в милости будь, Владыка, грехах наших, и помилуй нас. Милости во и человека любит Бог, и си тебе славу воссылаем Отцу, и Сыну, и Святому Духу, ныне пресно, и во веки веков. Аминь. С умилением сердец, с преклонща колено, Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыка, Господи, Боже нашей сущей жизни, бессмертия, вся тварь, невидимый, невидимый содеятелю, принимая лето во своей власти, положив и управляя всяческое премудрым и всеблагим Твоим промыслом. Благодарим о щедротах Твоих. Я же удивилась и на нас мимошедшее время жизни нашей. Молимтеся, всещедрый Господи, благослови венец наступающего лета Твоей благостью, сохрани всех нас, Господи, в здравии, в мире, любви между собою, подашь свыше благая Твоим всем людям Твоим, здравия, же спасения и во всем благое поспешение, церковь Твою святую, град сей и все грады страны, от всякого злага обстояния избави мир и безмятежие тем дары, Тебе, безначальному Отцу, с единородным Сыном, и всесвятым, и же творящим Твоим Духом во едином существе, славимому Богу, всегда благодарение приносите, и пресвятое имя Твое воспевайте, да сподобиши. Слава Тебе, Богу, благодетелю нашему, во веки веков. Небеса и земли величаем во славе Твоей.
человеческое хвалебное число. Тебе хвалит пресветлое мученическое воинство. Тебе по всей вселенной исповедает святая церковь. Отца непостижимого величества, поклоняемого Твоего истинного единородного Сына и Святого Утешителя Духа, Ты Царю славы Христе, Ты Отца Пресносущный Сын Иси, и по избавлению приемля человека не возгнушался Иси девического чрева. Ты одолев смерти жало, отверзись и верующих Царство Небесное. Ты одесную Бога, сидящего в славе очей, судья предъявившийся, тебе уба просим, помози рабом твоим, их же честною кровью искупил еси. Подобиться святыми Твоими вечной славе Твоей царствовати. Спаси люди Твоя, Господи, и благослови достояние Твое. Исправи я и вознеси во веки. Пусть одни благословим Тебе и восхвалим имя Твое во веки. Господи, в небе греха сохранитеся нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Буди милость Твоя, Господи, на нас. Якоже уповаху на Тя, на Тя, Господи, уповаху. Да не постыдимся вовеки. Причастники, поблагодарим Господа, благодарствуем молитвы выслушаем. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже. Благодарю Тебя, Господь, Бог мой, что Ты не отверг меня, грешника. Удостоил меня приобщиться святым Твоих. Благодарю Тебя, что меня недостойно причаститься, причаститься Твоих. И небесных даров Ты удостоил. Но, Владыка, человеколюбец, ради нас умерший и воскресший, даровавший нам страшные и животворящие Твои таинства во благодеяние освящения души и тела наших. Сделай, чтобы они были во мне, в исцелении души и тела, в отвержении всякого врага, в освящении отчей сердца моего, между душами моих сил, веру твердую, любовь на всемирную, в исполнении мудрости, соблюдение заповедей, умножение божественной Твоей благодати, Твоего царства приобретения, чтобы сохраняемый в освящении Твоего всегда помнил милость Твою и жил уже не для себя, но для Тебя, нашего Владыки и Благодетели. И таким образом, уйдя из здешней жизни в надежде на жизнь вечную, достиг я места вечного покоя, где непрестанный глаз празднующих и бесконечное наслаждение, взирающих на несказанную красоту лица Твоего. Ибо Ты истинная цель стремления и изъяснимая радость любящих Тебя, Христос, Бог наш, и Тебя воспевает все творение веки вечные. Аминь. Владыка, Христос, Бог, Царь веков и Создатель всего мира, благодарю Тебя за все блага, которые Ты дал мне, за причащение пречистых же творящих Твоих таинств. Молю же Тебя, благое человеколюбивое, сохрани меня под покровом Твоим и в тени крыльев Твоих, и даруй мне с чистой совестью до последнего моего вздоха достойно причащаться святым Твоим прощение грехов и в жизнь вечную, ибо Ты хлеб жизни, источник освящения, податель благ. И Тебе славу высылаем со Отцом и Святым Духом ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Дашь в пищу мне плод Твой добровольно, Ты я умой, сожигающий достойность, не сожги же меня, Создатель мой, приведи лучше в член тела моего, во все суставы, внутренности, сердце, сожгите мне всех, не совершенно душу очисти.